Если вы думаете, что храп безобиден, вы ошибаетесь. Он не только доставляет неудобства окружающим, но также может представлять серьезную угрозу для здоровья. Возникающие кратковременные остановки дыхания во сне, апноэ, могут приводить к инфарктам и инсультам. Для людей гипертоников, для людей, страдающих сердечно-сосудистой патологией, могут возникать опасные заболевания, опасные осложнения. Причины храпа многообразны. Условно их можно разделить на анатомические и функциональные, приводящие к изменению тонуса мышц глотки. Это может быть причина кривая перегородка, гипертрофия носовых раковин, аденоиды у детей в носоглотке, полипы, онкозаболевания, а также причиной храпа может быть гипертрофия мягкого язычка, мягкого неба, который является основной и частой причиной храпа. Пациенты, страдающие от храпа, жалуются на головные боли, усталость, снижение работоспособности. Во время прерывистого сна мозг не отдыхает, а нарушения сна могут приводить к нервным расстройствам, раздражительности, снижению либидо и иммунитета. Особенно страдают от храпа и апноэ тучные люди. У тучных людей, конечно, очень выражен подкожный жировой слой, и это все также может давить на области гортано-глотки, вызывать удушье. Чаще всего у тучных людей короткая шея. От лишней массы тела страдают все органы и системы. Некоторым пациентам достаточно избавиться от лишнего веса, и храп уходит. Другим потребуется хирургическая помощь. Избавившись от храпа и апноэ, человек даже внешне меняется. У меня был пациент, которого я оперировала. Мы сделали хирургию в несколько этапов. Первым этапом мы сделали перегородку, септопластику. И через полгода мы сделали уволопалатофарингопластику. И пациент хорошо 2 операции перенес, хорошо себя чувствовал, начала меняться внешность его. И через год, когда он пришел ко мне на прием, это был совершенно другой человек. Он был подтянутый, в хорошей физической форме. Во время апноэ у человека останавливается дыхание на несколько секунд, снижается сатурация, насыщение крови кислородом и повышается уровень углекислого газа, что является причиной гипоксии мозга, повышается артериальное давление, учащается пульс. Таким пациентам присуща дневная сонливость, очень опасное состояние, кратковременное засыпание во время вождения. Современная медицина знает, как решается проблема храпа. Есть несколько вариантов, в том числе проведение эффективной малоинвазивной операции. Если человек очень тучный, если у него по пульсоксиметрии, по исследованию тяжелая степень апноэ больше 36, индекс апноэ, если есть тяжелая, грубая сердечно-сосудистая патология, сначала назначается СИПАП-терапия, которая позволит человеку скомпенсироваться. И только после этого при необходимости назначается хирургическое лечение. Пилар-имплантация – современный, безболезненный, малоинвазивный способ введения имплантов на границе твердого и мягкого неба. Импланты устанавливаются параллельно друг другу на расстоянии 2-3 мм. Устанавливая таких 3 импланта, мы добиваемся результата укрепления мягкого неба и его подтягивания. Эта операция выполняется сидя в кресле, под местной анестезией, не вызывает неудобств. Пациент сразу уходит домой. Длится процедура 10-15 минут. Эффект от лечения наступает через 3 месяца. Использование пилар-имплантации позволяет проводить лечебные процедуры быстро, эффективно, без изменения привычного образа жизни человека. Учитывая многообразие причин храпа и апноэ, в клинике Медик-Сити подход к каждому пациенту строго индивидуален. Здесь проводится комплексное обследование, а при необходимости пациент направляется к смежным специалистам.